Да, даже не знаю, как это назвать. Зима пришла в Мэриленд, это слишком скромно будет сказано. Тут не просто пришла зима, а налетела со страшной силой. Завалила нас по самые помидоры. И конца и края этому никак не видно. Все идет снег, идет, уже сутки идет почти. И обещают до вечера еще. Чтобы это сейчас утро, сейчас 9 утра где-то. 9:30 почти что. А снег обещают, что будет идти часов до 8, до 9 вечера. В таком же вот режиме, возможно. Сейчас немножко, правда, слабее пошел. Это обнадеживает немножко все-таки. Но, как видно, на машинах сейчас ездить нереально вполне. По крайней мере, на седанах легковых. Как у нас. Вот наша машина тут стоит, это моя, наша. Это Бека. Заваленные, кажется, в двойном размере еще. Выше крыши. Электричества ни у кого, по-моему, нет у нас здесь в комьюнити, в нашем махале, что называется. А раз нет электричества, то нет отопления, потому что отопление электрическое, и нет плиты, на которой готовить, потому что тоже электрическое. Камина у нас, к сожалению, тоже нет в доме, поэтому осталось только тепло одеться и двигаться, вот, чтобы не замерзнуть. Либо как-то попасть к климам, у которых электричество пока есть, и есть камин, которым можно обогреваться в худшей ситуации, на худой конец. Да, я так думаю, что это снег. Теперь, наверное, школы будут закрыты с понедельника, дня 3, наверное, не меньше. А во вторник, в среду обещают еще снег. Не в таком количестве, правда, но будет. А сейчас у нас суббота, утро субботы. Февраль. Какой у нас февраль сегодня? Сегодня у нас 6 февраля, по-моему. Да, 6. Суббота, 6 февраля. В общем, ситуация вышла из-под контроля, практически. Если бы, конечно, дома было тепло и электричество было, то было бы не так еще и плохо. Сидели бы дома, смотрели на красивую погоду вокруг. А поскольку дома хреново, так и дома сидеть-то не хочется сильно. На улице даже веселее вроде. Хоть и прохладно. Далеко не пойдешь, определенно. Я думаю, что уже больше полуметра выпало снега. Возможно, сантиметров 70. Эти высокие горы, это, конечно, накидали мы снег, но реально вот слой такой, как здесь лежит. Ну, пока. Надеюсь, в какой-то момент все-таки у нас все будет хорошо.